Несколько слов о йоге для беременных. Что мы можем делать, чего мы не можем делать, как следует заниматься йогой для беременных. Если вы практикующая йогиня, это тоже новое для вас. Это состояние открывает новые горизонты, новое понимание своего тела. Если вы только начали заниматься йогой или совсем не занимались йогой, Йога для беременных – это совершенно отличающаяся от обычных видов, традиционных, самых разных видов йоги упражнения. Чем отличается? В первую очередь у нас идет изменение центра тяжести. Расслабляются мышцы в животе, расслабляется верхняя часть связочек, которая обычно поддерживает пресс в тонусе. Это значит, что у нас пресс выпадает. Те асаны, те упражнения, которые мы выполняли с помощью пресса, мы теперь не можем делать. Совершенно легкие, очень-очень мягкие нагрузки для пресса возможны. Но если вы постоянно занимаетесь, если вы практикующая йогиня, это вам теперь станет недоступно. Собственно, сила мышц, живота, она даже препятствует мягкому вытяжению тканей. Поэтому расслабляем мышцы живота, расслабляем связочки и стараемся максимально передать вес в позвоночник. Для нас теперь важно, следующий момент, для нас теперь важно держать спинку и поддерживать тонус мышц позвоночника. Асаны, направленные на то, чтобы внутренне выстроить себя, переходят полностью на спинку. Теперь мы больше не опираемся на переднюю часть, мы опираемся на заднюю часть нашего тела. Вес, который раньше уходил в переднюю часть стоп, уходит в пяточки. Итак, центр тяжести с растущим животиком будет постоянно изменяться. Постоянно необходимо находить новый баланс. С одной ноги на другую ногу, стоя на обеих ногах, в тадасане, в абрикшасане, в различных позициях мы будем находить баланс заново и заново. Растущий животик заставляет нас отклоняться больше назад. Следите за тем, чтобы спинка была раскрыта. Лопаточки мы тянули вниз. Отдельный момент это скручивание. Скручивания становятся больше не глубокими, они становятся более натянутыми, так как у нас вытягиваются ткани, вытягиваются связки по бокам живота, мы больше не можем так интенсивно выталкивать ребра с помощью боковых мышц пресса, с помощью силы связок по бокам нашей, нашего тела. Поэтому мы должны максимально отдать вес седалищной кости, вытянуться и раскрываемся мягко-мягко вытягиваясь. Это буквально вытяжение, это меньше скручивание, это диагональное вытяжение мышц позвоночника. Мягко-мягко. То же самое касается позиции стоя, в наклоне. Наши скручивания больше не глубокие. Они совершенно мягкие, мы мягко вытягиваемся. к тому, чтобы полностью присутствовать во время того, как наш малыш будет выходить из тела. Мы раскрываем тазобедренные. Естественным образом приходит гормон, который делает связочки эластичными, расходятся тазобедренные, расходятся косточки, лапка синфизы. И мы Мягко-мягко готовим себя к этому важному моменту. Очень важны асаны на раскрытие тазобедренных, на проработку тазобедренных и на работу с крестцом. Первое полугодие будет направлено на то, чтобы не перегружать поясницу, наоборот, вытягивать поясницу, высвобождать напряжение вокруг мышц и связочек крестца. высвобождать напряжение вокруг тазобедренных. Глубокие, естественные прогиб позвоночника мы хотим теперь вытянуть. Что мы делаем? Мы Вытягиваем поясницу и во время прогибов мы ставим ладошку на ладошку, упираемся в крестец. Прогибы теперь направлены на то, чтобы вытянуть поясницу, и мы стараемся не перегружать переднюю поверхность тела. Очень важно мягко-мягко вытягиваться, потому что эти связки, которые находятся сверху и внизу живота, и так перенапряжены новым весом, вытяжением животика. Во время занятия йогой следите за тем, чтобы ваш комфорт Как только он начнет толкаться, как только вы почувствуете, что он себя ведет неспокойно, пожалуйста, прекратите делать эту асану или делайте ее гораздо более мягко. к своему телу. Дает йога ⁇ это чувствование своего тела, это чувствование внутреннего ответа на внешнее воздействие. Не перегружайте себя, даже если вы привыкли к хорошим нагрузкам, к интенсивности во время практики, сейчас тело требует расслабления. Максимально высвобождаем расслабление, вытягиваемся, отпускаем напряжение во время занятий. делать какую-то асану пожалуйста делайте ее гораздо мягче с меньшей интенсивностью меньшей амплитудой или не делайте совсем ваше тело для вас сейчас самый главный советчик что вы перенапрягаетесь или вы вошли в спортивный ритм, вернитесь к ощущению тела, к ощущению удовольствия тела. Гормональный баланс во время беременности должен быть в фоне расслабления, в ощущении мягкости, текучести. И если мы практикуем именно с этим состоянием, тело гораздо лучше запоминает это состояние, и гораздо лучше выделяются необходимые гормоны. Наш мозг запоминает то состояние, в котором нам следует быть в течение всего дня, в течение нашей обычной жизни.